Кожны з амаль 500 жыхароў вёскі Паланечка ганарыцца гісторыяй свайго краю. Менавіта тут некалькі стагоддзяў таму знаходзілася рэзідэнцыя радзівілаў. Кацярына Козлова з дзяцінства жыве насупраць палаца. Дзякуючы гэтаму зацікавілася гісторыяй і стала экскурсаводам у Нясвіжы. Але не пакідае надзеі калісьці працаваць у адноўленым палацы на малой радзіме. В свое время дворец стал культурным и общественным центром края. Сюда съезжались многочисленные знаменитые люди, такие как Денис Панвизин. В свое время здесь побывал и Владислав Сорокомля, и он очень любил это место. В начале 19 столетия этот дворец перестроил Константин Радзивилл, и примерно вот такое убранство он приобрел в тот период. Паланечские радзивиллы, как и несвижские, были заядлыми коллекционерами. Во дворце была создана библиотека, достигшая больше 4000 томов, различные уникальные книги, коллекции произведений искусства, гобелены, портреты рода Радзивилла. Все это было тоже здесь. Сёння ад былой раскошы нічога не засталося. До 2010 года тут размяшчалася школа, якую зачынілі па прычыне аварыйнага стану будынка. З тых часоў ён пустуе. Единственное, что сохранялось в дворце аутентично, это плитка 19 столетия. Почему? Как мы вообще нашли ее здесь? Вот на каждой плитке был такой значок, шестиконечная звезда. Фирма Девяльги и Ланге, это город Апонча, Варшава, очень популярна в наших землях. В принципе, до Первой мировой войны существовало только две фабрики, которые выпускали плитку, это Лондон и Апонча. Ужо было некалькі спроб знайсці інвестара, які б заняўся аднаўленнем палаца Радзівілаў, але ўсе яны пацярпелі няўдачу. В 2014 году историко-культурная ценность замок Радзивилла был продан с аукциона за полную стоимость 530 миллионов рублей минскому предприятию. Однако инвесторам не выполнялись все условия и не выполнялись графики по платежам. В связи с этим в сентябре 2015 года договор был расторгнут. Все суммы, уплаченные инвесторам, пошли в доход государства. Пасля яшчэ 4 аукцыёны. Палацам цікавіліся і сталічныя, нават кітайскія інвестары, але лот так ніхто і не набыў. На аукцыёне, які адбудзецца 14 ліпеня, палац прадаецца з 80% зніжкай, прыкладна за $10 000. Основные условия, которые ставятся покупателю, это разработать проектную сметную документацию на реконструкцию и реставрацию данной историко-культурной ценности. Это первое. Второе, зарегистрировать охранное обязательство в Министерстве культуры в течение 45 дней. И в течение 3 лет после приобретения уже и после проведения реставрационных работ, восстановления данной историко-культурной ценности, использовать данный объект. Мы не ставили никаких ограничений в части использования по целевому назначению. Здесь может быть туристический комплекс, здесь может быть общественное питание, здесь может быть историко-музей. Застаецца толькі спадзявацца на тое, што палац набудуць раней, чым ён канчаткова разбурыцца. Конечно, очень жаль, что данное здание имеет такой неприглядный вид. Всем жителям деревни Паланечка, окрестных деревень, хотелось бы, чтобы это здание имело очень красивый вид, чтобы появился настоящий хозяин, чтобы здесь проводились экскурсии. Ну и для нас это хорошо. Это будут и инвестиции, и новые рабочие места, и туристы. В каком бы состоянии дворец не был, в любом случае туристы сюда приезжают и интересуются этими имениями. Я так думаю, что это было бы очень прибыльно не только для нашего региона, но и для всей страны, в плане не только денежном, но еще и культурном. Алена Ракуць, Людмила Салзна, Юрий Титов, телерадиокомпания «Брест».